Аллилуйя. Будьте благословенны. Будем дальше рассматривать о Духе Святом, о Его пришествии и слиянии на нашу землю в день Пятидесятницы, о том, что раньше Он находился с царями, с пророками, со священниками. Сейчас Он злит на каждого. Каждый из нас может наслаждаться этим драгоценным присутствием Господним в нашей жизни. Аллилуйя. При наступлении Дня Пятидесятницы все они были единодушно вместе, и внезапно сделался шум с неба, как бы от несущего сильного ветра, и наполнил весь дом, где они находились. Аллилуйя! Он пришел. Он пришел, как ветер. Как ветер. Аллилуйя! Он стремителен. Он Дух Святой, Он стремителен. То есть, когда ты говоришь о Духе Святом, ты должен понимать, что Он очень-очень стремителен. Даже когда Он приходит спокойно, тихо, в этот момент, если люди настроены на Него, даже если происходит, да, бывают моменты, не всегда мы шумим, как я проповедовал до этого в проповеди о том шум и все остальное. Да, ты мог возразить мне во время проповеди и сказать, да, ну бывает, когда Он тих и спокоен. Да, бывает, когда тишина и спокойствие, когда, кажется, нет никакого стремления, нет никакого движения. Но на самом деле, что происходит, если люди не религиозны, знаете, есть такая религиозное стремление, религиозное не стремление спокойствия, а именно религиозное спокойствие, когда мы такие делаем вид благочестия. Но когда ты по-настоящему тих пред Богом, в этот момент ты общаешься с Ним, когда приходит тихое веяние, в этот момент сердца меняются. Цель моих этих проповедей показать, что Бог, Он приходит по-разному. Иногда Он приходит сильно и мощно, громко, шумно, иногда тихо, спокойно. У Него есть разные символы. Он приходит как голубь, как река, как слава сияющая. Он приходит в тишине, в огне, в ветре. Что я этим хочу сказать? Я этим хочу сказать то, что есть личность Духа Святого, и нам нужно подойти к этому всему с очень открытым мышлением. Когда ты позволишь Ему двигаться так, как Он хочет, а не так, как ты привык, тогда что-то в твоей жизни начнет происходить. Тогда твоя жизнь, она изменится настолько сильно. Потому что я не знаю, я честно сказать, я очень часто настраиваюсь что Дух Святой сейчас проведет себя в определенном русле, в определенном действии, то, как у меня был опыт до этого. Но он бывает, приходит абсолютно по-другому. И вы знаете, даже если он приходит в тишине, там все равно есть стремление, стремительность. Потому что в этот момент, и к чему я и начал говорить, когда люди просто приходят к Нему и начинают сокрушаться пред Ним, тогда Он начинает менять их жизнь. Очень сильное могущество. Нету ли в этом стремления, стремительности? Да. И даже в тишине есть очень сильная стремительность.
Потому что очень стремительно Он меняет твою жизнь, очень быстро меняет твою жизнь, потому что только присутствие Духа Святого может изменить твою жизнь. Он пришел как ветер. Попробуй остановить ветер. Вы знаете, я однажды видел ветер в своей жизни настолько сильный, что было два дома, и между ними просто дул ветер. И я видел, как человек просто пытался пройти, и он не мог. Он не мог, его сносило, пока он не догадался по стеночке, и он пробрался, то есть держась, то есть возле стены, там, может, какой-то баланс был, что не так сильно, то есть, разряженный воздух был. И этот человек по стеночке прошел. Попробуй остановить ветер. Ты его не сможешь остановить. Он залезет везде, он сдует все. В этом и есть. В этом и есть его приход. Он как ветер, он стремительный, он могущественный, он сильный. Он сдувает все на своем пути. И знаете, это слово, то есть ветер, именно это слово ветер, оно звучит как на греческом, как пной, оно означает дыхание, дуновение, веяние. Так давайте просто пройдемся по этим три слова. Я тебе хочу показать. Я хочу тебе показать, что же происходит. То есть, что же происходит? То есть, давайте рассмотрим это дыхание. Аллилуйя. Что же производит это ветер? Ветер производит его дыхание. Он просто... Послушай, когда ты просто вдохнул и выдохнул, ты вдохнул воздух, выдохнул углекислый газ. А у Духа Святого все по-другому. Что же происходит, когда Он начинает дышать в твоем направлении? Когда Он начинает дышать в твоем направлении, тогда в твоем направлении высвобождается Дух жизни. Тогда в твоем направлении высвобождается Его сила и мощь. Что нам нужно делать? Слушайте, мы видим, что это постоянно происходит. И это слово в другом месте, когда говорится о Духе Святом, там то слово «Дух дышит, где хочет», и ты не знаешь, куда он приходит, откуда он уходит, и там это слово «пнева». Неважно, вот это слово, где обозначает Дух Святой, то есть это говорится, то есть тоже это ветер, дыхание и все остальное. То есть получается, Дух дышит, где хочет. Понимаете, получается то, что Дух Святой постоянно, то есть Он дышит. И когда ты входишь в Его присутствие, ты ощущаешь Его дыхание. И когда ты соприкоснулся с Его дыханием, это дыхание, оно сделало дуновение в твою жизнь. То есть высвободился ветер в твою жизнь пошел ветер. И ты начинаешь переживать веяние. Что такое веяние? Это движение воздуха. Что же за веяние у Бога? Это движение в сфере духа, когда Он начинает дышать. Он меняет духовную реальность. Когда приходит этот ветер, он меняет духовную атмосферу над тобой, он меняет духовную атмосферу над городом, он меняет духовную атмосферу над страной. Только Дух Святой может это изменить. Поэтому Иисус и сказал: не отлучайтесь из Иерусалима, Дух Святой придет, и Он вам поможет завоевать все, что я повелел вам, все, куда я послал вас. Именно Дух Святой. Ключ к пробуждению. Именно Дух Святой. Именно Дух Святой. И нет никого. Только Дух Святой может это сделать. Аллилуйя. Будьте благословенны. Аминь.